Всем привет, меня зовут Сергей Буторин. Сегодня мы общаемся с Натальей Михайловной Коробейниковой, ведущим специалистом по решению проблем со сном, С с храпом. храпом, в общем, сонолог. И расскажу сначала немножко свою историю. Год назад я пришел в Лада Эстет с историей решения проблем как раз по храпу, и там целый комплекс на самом деле пошел по лечению. И начал я с носа, с ремонта перегородки, с корректировки и так далее. Ну, тоже я про это много рассказывал. И у меня, кстати, вот уже целый год друзья спрашивают, консультируются, как это и так далее. Вот. И выясняется, что практически всем нужна эта история. У всех есть проблемы с носом, практически у всех. Оказывается, прямо с самого рождения, когда ребенок выходит из утробы матери, он уже нарушает перегородку себе носика. Вот. А так, чтобы качество жизни было комфортное, нужно, чтобы было все ровно, и воздух, кислород поступал равномерно, и, соответственно, поступал туда, куда, в головной мозг, что там питает кислород, это правильно и так далее. Да. Вот. А история была такая, что 7 лет назад я хотел это сделать, не мог никак, но попав к одному хорошему доктору, Голикову, он меня убедил. Я все вспоминаю, это так приятно вспоминаю, говорю, как так меня уговорили попасть на эту историю и максимально быстро. Практически на следующий день я пришел, сдал какие-то анализы, через неделю, через две я уже попал на операцию. Вот. А почему мы сегодня с Натальей Михайловной говорим? Потому что спустя время я пришел именно решать эту проблему, которая была первичная проблема. Это храп и не высыпание, не досыпание и так далее. А образ жизни очень активный. На сон мне максимум приходится 6 часов. И я понимаю, что хочется жить комфортно, все успевать, и чтобы голова работала качественно, необходимо нам качественный, получить хороший качественный сон. Поэтому я занимаюсь этой проблемой. И вот, наверное, на эту тему мы больше и заострим внимание, Наталья Михайловна. Вообще расскажите про эту проблему, какие действия вы со мной сейчас делаете, что мы со мной тут изучаем. Как правильно сказал Сергей Викторович, что для человека важен сон, чтобы в дальнейшем вести активную, полноценную жизнь, чтобы была хорошая работоспособность, да, чтобы человек долго не старел, всегда был молодой. Для этого нужно высыпаться. И, как правило, выясняется, когда я занялась сомнологией, что проблема храпа, она очень большая, но при этом она практически малоизученная. Хотя специальная сомнология уже, ей больше 20 лет. Сергей Викторович, он начал с исправления носовой перегородки. То есть у него было затруднение носового дыхания, а затруднение носового дыхания может быть как одной из причин храпа. Причин храпа, конечно, их достаточно много. И на приеме с пациентами мы прямо поэтапно разбираем все. Сначала мы разбираем, какие у человека жалобы, да? Вот какой у них храп, в каком положении, сколько лет они храпят, есть ли у них набор веса. Потому что основная причина храпа на первом месте – это лишний вес. Ну, у всех, наверное, Не у давайте всех, обсудим. да, не у всех. Если уж совсем параметры смотреть, которые должны были быть, это прямо надо худеть всем там килограмм на 20-30, мне кажется. Это прямая зависимость храпа на первом месте стоит. Второе – это возраст. То есть после 30 лет храпят примерно 30% людей. А к 60 годам уже 60-70%. Это связано с тем, что с возрастом меняется упругость тканей носоглотки, глотки, гортани, происходят возрастные какие-то изменения, супатрофические процессы, и это все проявляется в виде храпа. На третьем месте это пример Сергея Викторовича. То есть какие-то анатомические особенности со стороны носа, глотки, гортани. Да? Это может быть искривленная носовая перегородка, вазомоторные риниты, аллергические процессы в том числе. Правильно, то есть я вообще пошел путем снижения веса, кстати. И мне стало комфортнее, комфортнее стало чувствовать, спать. Но дышала я при этом плохо. Снижение веса на 10% уменьшает храп на 50%. Вот
Классно. Вот это вот Надо, такая значит, вот надо есть, продолжать тенденцию этого. да, то есть есть такая прямая прямо зависимость. А с носом, то, что мы вообще это сделали, эту операцию и исправление, так сказать, носовых перегородок, я еще лучше стал себя чувствовать. И еще лучше спать. То есть прямо Естественно, такая... улучшается носовое дыхание, проходимость воздуха через дыхательные пути улучшается, храп уменьшается. Кроме того, что вот искривленная носовая перегородка по храпу, причинами храпа может быть увеличены небные миндалины очень часто. Их удаляют, можно же и подрезать, и удалить. В взрослом состоянии, если мы видим именно гипертрофию небных миндалин большую, то есть там 2-3 степень, то взрослых надо удалять. У деток мы можем сделать частичную тонзиллотомию, да, так называемая. Очень часто, да, кстати, у детей бывает храп, когда у них увеличены аденоиды и увеличены небные миндалины. Очень часто у них бывает храп, причем даже с остановками дыхания во сне. У деток? У деток, да. Это уже прямое показание к аденотонзиллотомии, потому что ребенок развивается, у него развивается нервная система. Особенно активно она развивается первые годы, 2-й, 3-й год, да, идет зачатие, развитие нервной системы. 80% в этот период нервная система развивается. И если у ребенка гипоксия, кислородное голодание, то мы можем впоследствии получить задержку речи, задержку психического, да, физического развития у ребенка. Очень часто такие детки приходят на прием, им 3, 4, 5 лет, а они плохо говорят. Или дети пошли в школу, а у них проблемы вот с писанием, да, то есть они не дослышат какие-то звуки, то есть при этом может быть еще и снижение слуха. Ну, это мы немножко уже отвлекаемся. Мне кажется, сейчас уже с этой проблемой начали обращаться люди. Да, сейчас То есть это уже что более осознанно, да, стали родители к этому качество подходить. жизни, Да. и хочется, чтобы ничего это не нарушало. Вот. И как раз с возрастом ты и понимаешь, что хочется быть и такой идеальной версией себя, чтобы все было... Очень приятно, когда к нам пациенты сами приходят с этой проблемой, но часто приводят жены. То есть это часто проблема второй половины. Не всем комфортно спать, когда рядом кто-то храпит, да, и очень часто не высыпается вторая половинка. И со временем даже может возникнуть какое-то неприятие, да, проблемы в личной жизни. И вот, например, в Англии у них есть даже статья по разводам, что вот если человек Причина храпит, храпа, да? причина храпа, дают развод. Да. Ну, давайте до этого не будем доводить наших слушателей. Все-таки все, наверное, решается. Давайте на моем кейсе сейчас проговорим, что не все так просто, казалось бы, там снизил немножко вес, сделал там операцию. И все равно есть нюансы. И расскажите вот этот прибор, который вы мне давали, которым мы замеряли уровень и качество моего сна конкретно на моем примере. И ну, какие-то показатели, как это правильно назвать, и что может потом послужить каким-то решением этой проблемы. То есть куда мы движемся дальше. Когда к нам приходит пациент, мы проводим сначала осмотр. То есть мы смотрим нос, горло, гортань, в каком они находятся состоянии. Вот. И следующим у нас этапом идет провести диагностику сна. То есть как человек спит. Мы смотрим, есть ли там храп, протяженность храпа, сколько процентов занимает храп, и есть ли остановки дыхания во сне. В принципе, сам храп, он для жизни не опасен. То есть даже здоровый человек в норме при засыпании или при просыпании утром может несколько минут храпеть, это в принципе норма. Но не должно быть обструктивных процессов, то есть обструктивного апноэ сна, когда происходит падение дыхательных путей и полная остановка дыхания. И вот у нас есть специальная методика диагностика сна, так называемый респираторный мониторинг, который мы определяем, вот, если храп и какая степень храпа, то есть сколько остановок дыхания во сне. Подразделяется на несколько степеней, определяется по количеству остановок в час. Бывает, смотрите, 5-15 это первая степень, но это такая еще не опасная степень. А вот уже дальше, когда вторая, 15, 30 и 30 и больше, а бывает и 60, и 70, и 80, и 100 это что остановок дыхания, как это поднять? лишний вес,
какие-то анатомические особенности препятствуют прохождению воздуха по дыхательным путям. И чаще всего на уровне глотки, гортани происходит сужение этих путей и иногда полная как бы блокада, то есть не может там пройти воздух. Произошла остановка дыхания во сне. В этот момент организм испытывает кислородное голодание. Все органы и ткани, все системы страдают. В первую очередь страдает, конечно, головной мозг. Хорошо, на моем, Нарушение ритма. Да, на моем примере там же не очень понравилась ситуация, то есть есть какие-то вот эти остановки дыхательные. Есть у Сергея Викторовича есть остановки, Ну, третья вот степень. Надо лечить срочно. Да, Срочно лечить. мы сейчас занимаемся, дальше лечим нос, а потом уже решаем, думаем о специальном сомнологическом уже таком лечении, применении Мы же попробовали, сипап-терапии, давайте да. расскажем вот про этот прибор, как он называется. Я же попробовал ночью дышать с ним. Да. При тяжелых степенях, при второй и третьей степени, когда апноэ вот уже 30 и больше, ну 25, даже сомнологи уже рекомендуют от 15 остановок дыхания в час уже применять сипап-терапию. То есть это специальный аппарат, который подает постоянно давление в дыхательные пути. Вот. И вот тогда в этом случае получается, что при обследовании, когда мы уже проверяем на аппарате, человек прошел обследование, у него и храпа нет, и апноэ в норме, или его вообще нет. В данном случае Сергея Викторовича у нас там почти норма. То есть Да, на почти, аппарате, ну, да, к нему надо привыкать. Да, очень сложно Это привыкнуть. надо Это, в привыкнуть. общем, чтобы вы понимали, это пластиковая маска и прибор, который подает воздух, кислород под давлением. То есть ты вдыхаешь, и он понимает, прибор, что ты вдыхаешь, и туда воздух еще Автоматически работает он. туда задувает практически. Вот. Понятно, что все это мешает, это надо привыкать к этому, но как будто бы вот... По результатам хороший результат. Вот. По результатам. Но лучше вылечить эту проблему. Но дело в том, что при третьей степени апноэ, остановок дыхания, показан 100% сипап-терапия. Остальное потом уже решается на фоне лечения сипап-терапии, делается хирургическое лечение, если там есть необходимость. Есть же еще решения такие, я знаю, шарики привязывают на спину. При легкой степени храпа, когда и при легких степенях апноэ, первая, например, степень, да, можно, мы, значит, назначаем пациенту, если он курит, бросить курить, потому что при курении происходит хроническое воспаление тканей глотки, носоглотки, они отекают. А кто пьет, бросать? Да, такие пациенты тоже приходят. Ну, что мы им рекомендуем? Лишние 100 грамм усиливают храп. Усиливают в любом Да, случае? в любом случае, даже здоровый человек, если выпьет на ночь, у него может появиться храп. Да. То Это уже есть доказано. убираем, да, это? По Не возможности записано, в или не рекомендации не принимаем записано. алкоголь на ночь. Вот именно за час-два часа не принимать алкоголь, потому что идет очень сильное расслабление тканей глотки. Все там все спадается, и чувствительность мозга к алкоголю снижается, мозг не перестает будить человека. То есть ничего перед сном за пару часов вообще ничего нельзя? Лучше, Кушать да. нельзя Если, вечером, да, если я в знаю. тяжелой степени храпа, да, точно. Всем рекомендуем все-таки по возможности снизить вес, но опять же тут есть одна такая проблема, можно сказать, да, что у человека с лишним весом, как правило, апноэ бывает высокой степени, и им тяжело сбросить вес, потому что, опять же, во сне, если человек плохо спит, у него не вырабатывается или мало вырабатывается соматотропный гормон. А соматотропный гормон отвечает за сжигание жира и переход его в мышечную ткань. И вот если человек плохо спит, естественно, этого гормона мало, и люди храпят, и они еще больше набирают вес. То есть такой замкнутый круг получается. Если человек у нас спит постоянно на спине, мы рекомендуем спать на боку. Если он не может спать на боку, рекомендуем выработать прямо условный рефлекс, потому что на боку все равно храп он всегда меньше западают мягкие ткани.
Рекомендуем привязывать на спину шарики, вот кубики, да. использовать этот. Да, рекомендуем удобное положение головного конца, то есть анатомические подушки какие-то, да, чтобы удобно было. Опять же, голова, чтобы не запрокидывалась, храп не усиливался. Или вот при легких степенях можно просто приподнять головной конец кровати, подложить под брусок или книжки 10-15 сантиметров. И то есть уже вот за падение, если есть там прямо выражено, то это все уменьшается. Вот. Но самое главное, что есть все-таки возможность эту проблему устранять, я так понимаю. Ну, я, по крайней мере, в это верю. При И храпе, при легких степенях апноэ, да, это все возможно. Если требуется хирургическое лечение, там, воспаление перегородки, тонзиллэктомия, улотомия, то это все можно провести достаточно эффективно. вот и про правильное еще питание, что очень много аллергенов у нас еще, мы не знаем, что мы кушаем, то есть как тот или иной вид питания влияет на систему нашей работы, органов. И сейчас подготовился, хочу знать, очень много анализов разных, чтобы понять и выявить вот эти вот недружественные продукты ко Да. мне. И то есть тут очень много получается факторов, я тоже изучаю эту тему и вижу, что тут надо со всех сторон работать. Но при этом здоровый образ жизни, фитнес, он очень будет максимально, как и всегда, во всем помогать и поддерживать. Вот. Самое главное, что есть возможности, и главное было бы желание работать над собой. Да, все правильно. Обращайтесь, пожалуйста, к нам, мы проведем вам комплексное обследование уха, горла, носа, проведем диагностику сна, респираторный мониторинг, поставим диагноз, а потом уже поэтапно будем все решать, потому что, к сожалению, храп – это не та болезнь, которая лечится там таблетками. Я хотел так, думаю, давайте что-нибудь подрежьте там Да, внутри быстренько и не все. всегда она решается, как раньше лечили, обрезали все язычки. Ну, это, И еще бесполезно, да, было? это еще даже может усугубить храп, к сожалению, да. И возникают там различные рубцовые процессы в глотке. В общем, это надо прям очень все досконально все смотреть. Прогресс движется, возможности есть, и замерить также вот качество сна и так далее, это уже хорошо. Да, у нас есть и диагностика храпа, и можем попробовать уже, кому необходимо, СИПАП-терапию провести диагностику. Как правило, результаты, кому показано, у всех результаты хорошие. Пусть все будут здоровы. Да, пусть все будут здоровы, любите жизнь, лечитесь правильно и вовремя.